дорогие друзья, с вами Рататуй, и сегодня мы будем играть в вулкан паркур. Паркур в вулкане, можно так сказать. Да, я продолжаю играть в него. Вы же сели, мы остановились на том, что я прошел. Я остановился на 15 уровне, а в итоге я прошел 13 уровень. На 14 остановимся. Теперь я хочу пройти 14 уровень. Там очень сложно на вот этом моменте, где я падаю сейчас. Там очень сложно. Так, надо сейчас спаун посплавить. Так вот, опа, оп! Значит, что у меня штука скрипит? Потому что стуки уже пора давным-давно на покой. Во. Да ну ты издеваешься. Так кильнись ты. Во. Я даже не знаю, как это пройти, слушайте. Я как-то это прошел. О! Спампоинт. Опа! Да ну ты издеваешься, алло, лезь. Я могу туда допрыгнуть, но я не хочу туда прыгать. Ну ладно, придется. Не надо туда прыгать. Assassin's Creed! Оп! Так, ладно, окей. Блин. Ну что за фигня? Тут туда не могу допрыгнуть. Во. Сюда, наверное, сейчас помпон поставил. Так, окей. Так, это нужно отсюда надо прыгнуть туда. Ну ладно, окей. Прыгнем. Без проблем. Ладно, я пошутил, проблемы есть. Так, чё они не продолжаются, чонки? Так, ну что-то ну нечестно, слушайте. Это, походу, 5 блоков, как тут туда прыгнули, а если я туда становлюсь, то вообще оно непроходимо. Издевательство. У меня пробел просто не срабатывает. Почему только, я не знаю. Капец. Я, короче, надолго на этом уровне застряну, если ГМ опять не воспользуюсь. О! Не, ГМ не надо было воспользоваться. Спаунпоинт. Вот тут плохо будет мне. Почему? Короче, сдыхай, чувачок, вы умерли. Еще и пробел не сработал. Да ну ты...
Да ты почти, ну там чуть-чуточку надо проходить, а там вообще, блин, вообще нереально. Вот если бы этот блок убрали, я как бы там прошел. Не пойму, как другие ютуберы это проходят. Допустим, Аид это уже прошел давно. Ну да, эту карту он почти прошел, он там на кольцах остановился. Я видел, как он там мучился. Да ну ты издевайся, эй, Вася, я сейчас реально ГМ возьму. Ну тут нереально. Да ну килл! Во! Смотрите, тут я или сгоряю в лаве, или не долетаю. Наверное, я не долетаю. О! Блин, ну тут тоже плохо очень. Заборчики я ненавижу. Не, no. Эту стеночку надо было еще снести бы. О. Да что ж так? На заборчиков спампоинты ставить нельзя. Не, это потому что если ты на заборчике поставишь спампоинт, в итоге ты на самом начале карты. Я это знаю, оказывается. Да ну блин, я там прошел, а там ни хрена не проходится. Там или там, короче, перелетаешь, или ты вообще не допрыгиваешь. Вот в чем прикол этих долбанных заборов. Меня бесит заборы, я ненавижу паркур с заборами. Это нереально паркур с заборами. Это очень сильно сложно, блин. Я сейчас реально ГМ возьму, реально. Что такое? Прикиньте, я сейчас реально ГМ возьму, такой хоп, да, прыгнул, прикинь. Ну вот видите, вот в чем прикол, блин. Я не буду ставить спампоинт на заборчик, потому что правила Майнкрафта таковы. Если поставишь на заборчиках спампоинт, то тебе ГГ. О, что я прошел. Потому что 16 уровень. Потому что если я поставлю спампоинт, ну, короче, на заборчиках, то... Подожди, там что, 5 блоков? Подожди. Раз, два, три, 4, 5. А Майнкрафт же нельзя, в Майнкрафте нельзя с 5 блоков прыгать. Ну, вроде да. Вот видите, нельзя. Пошел. Не, ну, дорогие друзья, я сейчас реально, нет, ну нереально, тут 5 блоков, это нереально взять, чтобы сделать, тут нереально. Хотя, тут тоже, по-моему, раз, два, три, 4, 5, тут тоже 5 блоков, ладно, буду тут, подожди. Да, ну окей. Спампоинт сейчас посмотрим, поставим и обязательно ГМ0. Ну, дорогие друзья, извините меня, конечно, что я читер, потому что я не умею паркуры проходить. Вау. Блин. Прыгать не надо было.
Где? Ты замолчал? Эпичненько такой молчу. Я немножко приболел, потому что у меня сопли, кашель. Levitation. Жу. Опа, давай допрыгни. О, есть. Так, теперь поставимся фармпоинт. Куда дальше? Ага. Блин. Так, я на 17 уровне. Я долго очень прохожу. Серия затянется на 3 игры. Ну, 3 части карты. Итак, дорогие друзья, на моей прошлой части, на картинке именно самой этой карты, у меня написано, что там серия номер 8. Ну, я имею в виду, что серия номер 8 по именно... Ну ладно, я не буду, короче, я сегодня же, когда поставлю сегодня, ну, когда я сделаю, выложу этот видосик. А как там пройти? Короче, я сегодня поменяю картинку, я сегодня сделаю другую, я поменяю сегодня картинку, да. Потому что та картинка мне не понравилась. Потому что там непонятно, какая у меня серия, то ли 8-я, то ли какая вообще. Фиг поймешь. Да ну ты что-то не разгоняйся, кусок идиот, дуры или кто она? Вообще у меня, когда я зашел, у меня был Стив. Когда я заснял, у меня уже была девочка. Я чуть не могу понять. Классно я чекпоинт, блин, поставил. Короче. ГМ нам в помощь! Спампоинт. Ой, блин, отказывается уже. О, есть все. Все, да? Ну, классно. Ладно. Я не буду говорить, что это похоже. Но вы сами знаете, на что это похоже. Я, наверное, дойду до колец, и в следующей серии я уже кольца... Не, ну я не знаю, пройду... Я, наверное, не буду проходить до кольца. Или я попытаюсь пройти кольца, если я не пройду их там с 5-го раза, то я уже, наверное, в следующей серии закончу. Это, наверное... Хрен знает, если в следующей серии. А как туда допрыгнуть, в смысле? Это нереально. Нереально. Это с этого нужно допрыгнуть? Ну ладно, я на нем помпон поставлю.
Во-во. Как туда пройти? Как там быть? Блин. Тут, по идее, очень легко, но для меня это сложно. Да. Опа. Так, окей. Сейчас номер 2. Проходим уже. Это топ-1. Паркур. Да ну... Есть! Я уже испугался, у меня уже сердце в почки ушло. Так, ну, допустим, поставим спампоинт на льдине. Мы плывем на льдине, как на мамонтине. Да ты... Ну я не удивлен, то что Рататуй ракожоп. Я уже допрыгнул, и я чувствовал победу, а там, получается, меня надурили, чё? Там на кольца, что ли, нельзя прыгать, блин? Кто? Что мне никто не сказал, эй? Ага, значит, не надо, нельзя прыгать на кольца? Дуристика. 20-й чекпоинт, я угораю. Пройду я вообще карту за 3 серии, блин. Вот это будет нравить, и вот это тарачить. И скоро я, наверное, сниму вторую часть. Сегодня, наверное, тоже. Блин, уже 7 часов. Смотрите. Я снимаю в 6 часов утра. Я скоро будет 7 часов утра. Так что мне надо будет сейчас... Быстрее пропаркурить этот долбанный паркур!
Нет! Ненавижу! Паркур по льдинам! Они еще скользать так угарно, я еще пингвином себя чувствую, потому что пингвины живут где? В Африке? Они живут в ледниковом периоде. Как мультик, если ледниковый период, кстати. Короче, меня это уже все бесит, у меня уже пукан бомбит. Короче, все, это меня все бесит. Там нереально было пройти, ну пофиг. Ну пофиг, ёп. Блин. Ой. Да, тебе подам, так кто-то там. Ой, я допрыгну я. Ты угораешь, Вася. Надо было на льде этот спампон поставить. Да ну блин, бесит. Я сейчас вообще сейчас всю карту, блин, наплечу. Ладно, шутка. Я не такой же рукожоп, чтобы всю карту облетать. Просто до чего-то плечу. А вот и начинается веселье. Ой. Да ну... Да я вообще уже фу. Но я не умею. Бэйби, сейчас всех худу. Ой. Мама! Да ну ты издевайся. Килл. Полетели. Все лебеди. Я никогда в Хайпикселе не играл в мини-игры, короче. И там вот в мини-играх, вот Sky Clash я, кстати, не играл, потому что там только на крыльях надо играть, потому что там надо... Да почему тут что за фигня? У меня не сработал. У меня не сработало, в чем прикол? Да ну... Так, сейчас я наверх и пошли. Это невозможно. Именно на этих кольцах, короче, лететь, ты чё? Типа, вау, это сложно, Вася. Вот она, блин, я ненавижу вот это вот паркур, блин, по кольцам. Я не умею на кольцах. Это надо тренироваться в жизни всю. А Ит в итоге, он играл в Sky Clash, всю фигню он, короче, играл с крыльями, с этими долбанными, блин, с этим новым обновлением. О, почти, давай. Короче, да ну их в баню эти крылья, вот что я хочу сказать вам. В баню эти крылья, вот что я хочу вам сказать. Короче, такое облетаю. Пиу. Блин. Облетаю такой.
Так, ладно. Такой, короче, долетает, опа, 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 опа. И все, я тут. И меня, короче, заблокировали. Я умер, да? Я просто не мог эту карту пройти. Что ж, дорогие друзья, вот подъехала конец нашей второй каточки, то есть второй серии по паркуру в вулкане второй части, да. Всем спасибо за просмотр, с вами был Рататуй, не забывайте подписываться на канал, ставьте лайки, всем удачи и всем пока-пока, пока-пока-пока-пока.